все, про руль забудь. Нет, он не ему руль работает. нужен. Ему придется уклоняться. Как вы так шли, это так не работает, я так скажу сразу же. Никита, И на обтягах у меня почему-то все работает. У меня никогда ничего На не обтягах так же. Как держи? Стартуй, дядя, поворот. За ребятами иди. За ребятами иди, стартовую линию пересекай. С той стороны буйка, Даня. С той стороны буйка надо, Даня. Он буйок, его должны обогнуть О! левым бортом. На знак рули. Пересел, молодец, правильно. Еще раз пересел. На знак. Обогнули буйок. Еще. Буйок они все обогнули. Сейчас Еще. надо как-то разбежаться. Право руля. На себя руль. Обогнули буйок. Тут как бы они выстроились в ряд. Кто первый подхватит ветер. Направление буйок. Тут взял ветер удачно. Давай работай. Им первый пришел ветер, а эти не могут перестроиться. Два. Сидит на борту. Подошел первый на белом парусе. А тут за ним выстроились все остальные. Молодец, так и держать. Иди пока на меня, потом колсанешь. На меня сначала иди, держи курс. Вот команда самому молодому. А эти вон куда уже угнали. Подходят к следующему быку. Вот у них сейчас здесь идет борьба. Кто сейчас выскочит первый? А голубой ушел вперед. Понял, этот что, финишировал что ли уже? Таня финишировал. Ну-ка высунь голову-то. Куда голову спрятал? Высунь из-за паруса голову-то. А вот так вот.